Нет, я не хочу. Мне она не нужна. Молодежи, может быть, и надо, а мне лично нет. Наверное, лучше, чтобы вступила. А вот какие преимущества видите для Украины, вот, может, для нашего города конкретно вступление? Ну, просто преимущество мне уже как-то практически уже безразлично. А вот э, детям, чтобы могли учиться туда поехать, хоть увидеть мир. Ну, и, возможно, найти работу. Да? Нет, я считаю, что, как сказать, надо самим развиваться. А дружить со всеми. Нет, я вижу, конечно, ну, в Европе лучше жить. Но дело в том, что, как сказать, мы там с Голой, я извиняюсь, никому не нужны. Мы пока сами не поднимемся в свою страну. Нас так и будут, как сказать, считать за третий сорт. Я одним словом скажу вам. Никакой Евросоюз в Украине не поможет. А что поможет? Нормальное правительство. И будут другие отношения к людям, и вот это вот и поможет. А в Европу с нашим правительством и с нашими теперешними людьми не стоит вообще туда сунуться. Я считаю, что нет. Не должны вступать в Европу. А потому что Европа нам ничего не даст, нищей Украине. Что даст? Ничего. Трудом верится, что мы там будем. С трудом ну а хотелось бы вот вам лично вы знаете молодежи мой тут вам может оно и надо мне лично как зайцу собсигнал много разговора много шума из ничего понимаете много шума просто как это будет никто же не знает это. это знаете все новое неизвестное а как как оно будет лучше черт его знает вряд ли пенсионеры получат какой-нибудь преимущество. А нас пенсионеры, это уже, знаете, немножко не то. Нас Родина обидела, обидела. В смысле материально и все такое. Ну а что мы сделаем? Мы сейчас бессильные, мы слабые. Что нам делать? Ничего. Честно. Я только с Европы. Мы там вообще не нужны. Нас там просто бьют. Ну, во-первых, Украина должна вступать в Евросоюз. И дивиденды будут такие. Перестанут воровать просто, понимаете. Ну, может быть, будет сдерживать Европа. Мне кажется, что мы так далеко еще от Европы. И чтобы хуже не было. Я думаю, вот на мою думку, что мы не готовы. Слишком очень много еще нужно Украине приобрести, подняться, экономически я имею в виду, я так думаю. Чтобы, представьте, уровень Евро Союза и уровень Украины, при том такая обстановка, что в Украине беднота, нищета, это такая. А хвостаться бы не остаться называется, лишь бы в Европе. Не знаю, может, я не могу судить, я не, далеко не политик и даже не политик. Даже не политикан. Ну, мне кажется, надо нам внутри еще собраться, подняться, а потом уже там закидывать виды какие-то на Евросоюз. Это моя думка.